Друзья, рада вас приветствовать на моем канале. С вами Ольга Быстрова. Предлагаю вам прогноз на неделю с 20 по 26 апреля 2020 года для водолеев. Карта дня, карта недели. Семерка пиковая. Так. На отношения 3 карты. Так. На работу 2. Финансы. Удача, проблема, совет. Семерка пиковая выпадает основной картой на неделю. И эта карта говорит о том, что для нас очень важно сохранить работоспособность, да, сохранить работу, для кого это возможно, либо привести в порядок все документы, все счета. Карта, когда нужно получить какие-то важные документы, если вы это все время откладывали, да, вот время пришло, какие-то переоформления документов, может быть, допустим, вышел срок какого-то документа, допустим, паспорта, да, в общем, все, что связано с бумагами, все, что связано с какими-то доверенностями и так далее, все это нужно решать на этой неделе, и очень хорошее время для этого. Кроме того, работа с работа с офисной техникой, со средствами связи. Если вы хотите покупать телефон, компьютер или еще что-то из этой техники, замечательное время для этого, вот именно для водолеев. Кроме того, карта говорит о том, что очень важно на этой неделе правильно строить отношения, особенно на работе. Карта говорит о том, что нужно проверять там каждую бумажечку, чтобы не было никаких ошибок, проверять каждую цифру. Нужно обязательно организовывать свой день и доводить все до конца. То есть очень важно посвятить как можно больше времени работе, именно такой вот кропотливой, которая касается каких-то там записей, бумаг, документов, счетов и так далее, и так далее. Кроме того, если приходит какое-то важное сообщение на этой неделе, стоит уделить ему внимание, скорее всего, это повлияет на вашу жизнь. Карты отношений. Для тех, кто в паре, для тех, кто в поиске партнера, семерка трефовая выпадает, карта говорит о том, что вот те отношения, которые вы будете заводить на этой неделе, скорее всего, будут не очень вам нужны, важны, и они со временем просто отвалятся, да, уйдут. Скорее всего, будут какие-то пустые тут отношения, пустые какие-то обещания вам будут давать и пустые разговоры. То есть нет надежды тут, что на этой неделе встретится человек, который вам действительно подходит. Если только вот для работы, да, вы можете, допустим, просто какого-то единомышленника найти, который может в чем-то вам помочь, либо вы можете кому-то услугу оказать профессиональную, и потом, может быть, каким-то образом эти отношения могут переходить в более такие личные, но все-таки такое ощущение, что они вам как-то не очень подходят, и больше вреда вам будет от них, чем пользы. То есть лучше их на таком вот расстоянии дальнем и оставлять. Для тех, кто в паре, десятка червовая выпадает, карта говорит о том, что замечательное время для того, чтобы там заключать брак или как-то переводить отношения на новый уровень, да, когда вот меняется в паре статус, очень хорошее время для этого. То есть если вы давно не решались сделать предложение или согласиться на то, чтобы брак заключить, вот замечательная неделя для этого. Кроме того, карта говорит о том, что чем более как бы по-дружески вы относитесь к своему партнеру, чем меньше диктуете ему условий, чем больше даете ему возможности вот выражать себя так, как ему привычно, тем лучше у вас взаимоотношения. Если нужно, важно какие-то бумаги оформить вот для ваших отношений, нужно этим заниматься. Можно попросить партнера, допустим, если сами не можете что-то оформить, он вам в этом может помочь. Также эта карта говорит о том, что, скорее всего, будут ситуации для водолеев, которые будут вашу пару проверять, насколько вы действительно готовы друг для друга
вот, ну, как пожертвовать, что ли, чем-то, да, насколько вы готовы в какой-то сложной ситуации не себя на первое место поставить, а своего партнера, то есть насколько вы надежны. Вот, скорее всего, такие ситуации будут происходить на этой неделе. Они, конечно, не критические, но как-то помогут вам увидеть вашего партнера с новой стороны, доверять ему или не доверять. То есть вот здесь вот такие моменты могут проявиться. Кроме того, эта карта также связана с любовью, да, то есть просто очень хорошие отношения, когда вам комфортно, когда ваш партнер вам верен и так далее. То есть, ну, такое хорошее гармоничное состояние, когда вы можете в таком расслабленном находиться положении. Теперь для тех, кто в ссоре, восьмерка бубновая выпадает, карта однозначно говорит о том, что можно помириться. Либо вот вы решили, если закрыть эти отношения, то есть не хотите больше их продолжать, да, тоже есть такая возможность закончить. Либо, если эти отношения вам дороги, решаются все вопросы, примирение наступает, все проясняется, и ваши отношения выходят на совершенно новый уровень, и, может быть, даже вот вы захотите заключить брак, либо просто вот вместе жить, съехаться, да. Теперь работа. Для тех, кто в поиске работы, карта говорит о том, что лучше всего рассчитывать в поиске работы на людей, которые уже какое-то положение занимают, либо это работодатели, либо у них есть какие-то связи, либо это агентства, которые вот как раз занимаются поиском персонала. Вот тогда повезет. Для тех, кто работает уже, кто имеет стабильную работу, здесь может быть какая-то очень хорошая возможность, которая позволит вам заработать. Причем заработать довольно-таки крупную сумму, либо, может быть, даже какой-то новый для вас откроется поток финансовый. Ну, короче, что-то вот тут с денежной сферой пересечение идет очень хорошее. Кроме того, это деньги, которые ваши лично, да, то есть это не просто банковские деньги или вы с деньгами работаете, это деньги, которые вот к вам приходят в ваш кошелек. Также ваша работа, скорее всего, будет зависеть от начальства, от администрации. Может быть, даже, кстати, и от здоровья, да, то есть нужно заниматься своим здоровьем. Ни в коем случае вам сейчас болеть не стоит, потому что у вас тут хорошие возможности открываются. И также, если вам нужно будет, чтобы вас поддержал ваш руководитель или там защитил от чего-то, да, вот есть прекрасная возможность, чтобы обратиться, и действительно вы получите ту самую защиту и помощь. А для тех, у кого свое дело, король бубновый говорит о том, что замечательное время для коммерческих сделок, для получения денег. Очень хорошее время для того, чтобы вы, может быть, давние какие-то свои проекты завершили, получили хорошие суммы за это. Если вы выступаете, ну, как бы в группе, да, людей, вот, которые могут рассчитывать на получение прибыли, то вот здесь может быть не очень удачно. Вот когда вы сами именно организатор, либо когда между вами нет посредников, вот тогда очень хорошие здесь есть возможности для заработка. Кроме того, эта карта очень хорошая для индивидуального предпринимательства. Все, что вы на этой неделе захотите осуществить, это все будет очень важно. Самое главное, чтобы все было по закону, чтобы было подтверждено документами и чтобы не было ошибок при заключении договоров. Вот это все нужно очень хорошо проверять. Также эта карта у нас связана с... Когда мы продаем, в общем, не совсем то, что нам разрешает закон, да, вот здесь вот нужно быть особо осторожными. Кстати, здесь могут быть обманы, если мы доверяем каким-то посредникам. Тоже нужно быть очень осторожными. И вообще вот эта карта, знаете, вот когда я в бизнесе один или когда вся ответственность на мне, вот тогда есть удача. То есть такая вот работа как бы не совсем может быть в одиночестве, но когда главная ответственность все-таки на нас. Теперь финансы, десятка бубновая. Карта говорит о том, что
будут приходить, скорее всего, деньги с помощью решения каких-то юридических вопросов, либо прояснения каких-то ситуаций, либо оформления документов. Ну вот, допустим, какие-то договоры вы оформляете, да, и за этим, ну, допустим, купля-продажа, и за этим следует получение прибыли. Также эта карта связана с профессиональностью, да, когда мы очень хороший профессионал в своей области и за это получаем деньги. Эта карта также связана с какими-то счетами, бумагами, да, может быть, придется оплачивать счета за квартиру или еще какие-то, либо, может быть, придется платить за оформление документов, доверенности и так далее, и так далее. Но в любом случае, вот карта говорит о том, что все вам на благо, вы нуждаться не будете, и еще она рекомендует вам потратиться на обучение. Потому что если вы сейчас получите какой-то полезный навык для вас, вы в будущем сможете хорошо зарабатывать. Потому что вот эта карта у нас, она именно в финансах лежит. Удача для водолеев на этой неделе, король трефовый. В общем, карта говорит о том, что нужно думать самостоятельно. В общем, подключать весь свой интеллект. Потому что если вы будете слушать других людей, они вам там могут такого напеть, да, то есть, ну, обман тут гарантирован тогда. И причем это будет выглядеть очень правдоподобно, и когда вы уже, ну, как бы оцените ситуацию, уже будет поздно. То есть, знаете, вот может какой-то человек воспользоваться вашим замешательством, да, и либо такой неопределенной ситуацией, и вот в своих интересах как-то на вас повлиять. Поэтому карта рекомендует, во-первых, если какая-то неясность, нужно ждать, не нужно торопиться. Во-вторых, действовать только по собственному разумению и не позволять на себя влиять. Проблема, шестерка пиковая, говорит о том, что проблема в основном будет касаться государства, государственных учреждений, людей, которые там работают, документов, законов и так далее. И на это повлиять вряд ли возможно, поэтому вот только ожидать, да, либо действовать, ну, в рамках закона и потратить на это столько времени, сколько нужно. Обходить это не стоит, потому что тогда действительно вот можно проблемы себе нажить. Совет восьмерка червовая. Карта говорит о том, что не нужно думать только о работе и о деньгах. Не стоит думать только о документах и о том, что это как бы все в вашей жизни, потому что главное все-таки остается семья, близкие люди. И вот это чувство защищенности, крыша над головой и так далее, да, там родители, дети. То есть вот этому нужно все-таки посвящать какое-то время, несмотря на то, что, может быть, вам его не хватает, но хотя бы немного, да, это должно быть, ну, как бы нужно использовать именно на семью, на близких людей, для того, чтобы они чувствовали эту любовь, и вам самим тоже будет легче все решать вопросы, если у вас будет такая поддержка. Друзья, желаю вам прекрасной недели, желаю, чтобы только самое лучшее сбывалось. Всего вам доброго, здоровья, до новых встреч!